thank you Українці, черговий рік це лише фрагмент життя. Черговий кадр в цім чарівнім світі. Хай в цьому кадрі буде більше світла, а тіні всі хай кануть в небуття. З новим 2011 роком! Старий печерськ для нової еліти. А, дорогі друзі, колеги і просто замечательні люди, які своїми життями Дають прекрасний проект. На правах хатені сьогоднішнього вечора розрішить вас первая. поздравити. здалі Як відомо, гості нашої програми одночасно є й господарями знімального майданчика. Отже, і сьогодні нас гостинно приймає компанія, яка вміє самовіддано працювати і не менш пристрасно відпочивати. Ukrainian Development Partners – девелопер вельми вдалих будівельних проєктів. які виправдали себе навіть попри непрості ринкові реалії останніх кризових років. Дорогі українці, як строитель я желаю вам больших амбициозных проектов і воплощения їх точно в срок. К сожалению, шампанского нет, потому что очень холодно. Но все равно, с Новым годом, счастья вам! Ура! Шановні українці, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю щастя, здоров'я та всіх благ вам та вашій родині. Ще як будівельник хочу побажати вам, що в першу чергу ви були будівельниками з очами свого життя, своєї щасливої долі. А також хочу додати керівник проєктів про те, що всі ваші плани, всі ваші проєкти в наступному році йшли тільки з вашим задумом, перш за все. І якщо перевершували, то тільки сподівання і ніколи не перевершували бріжать. Он хорошо разбирается в строительных материалах и строительных технологиях. С легкостью мог бы заменить в Голливуде Тома Джонса. Сходство на лицо. Покоженко. Нет. Привалов. Нет. Да, правильно. Заслуженный, но не артист Украины. Дорогие друзья, поздравляю с Новым годом. Желаю вам крепкого здоровья, счастья, благополучия, любви и всего самого наилучшего. Пусть в ваши квартиры придет все то лучшее, что вы пожелали себе в эту новогоднюю ночь. С Новым годом пусть веселье справит в душах Новоселье и снежинки в этот час улыбнутся вам за нас. Дорогие украинцы, от всех девелоперов Украины и от себя лично поздравляю вас с наступающим Новым Годом. В первую очередь хотелось бы пожелать всем крепкого здоровья и благополучия. Говорят, что удачи желают слабым, а сильным желают успеха. Поэтому желаю всем успеха. Успеха во всем. В бизнесе, в работе, в увлечениях, в личной жизни. Реализации задуманного, исполнения желаний. Тепла и уюта в вашем доме. Следующая наша звезда. Это женщина с ангельскими глазами, железными нервами и стрессоустойчивостью каменной стены. Ее должность не все мужчинам по зубам. Извините. Мария Нет. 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 Гроза хаоса и сестра порядка. Да, да, да. Дорогие наши жильцы, настоящие и будущие, поздравляем вас с наступающими праздниками. Желаем вам вставать по утрам желанием улыбнуться миру. Желаем вам любить жизнь и уметь дарить радость людям. Желаем, чтобы в ваших домах всегда комфортно было и уютно, звучал веселый детский смех. А мы комфорт и уют постараемся создать вокруг ваших квартир сами. С наступающим Новым Годом! всех с наступающим новым годом и светлым праздником рождества христова желаю здоровья счастья благополучия хорошего настроения и как можно больше хороших впечатлений в новом году я бы ее охарактеризировала как белоснежку, но вокруг нее больше чем всем гномиков, которыми она руководит она еще у вас руководитель пункта собирания капусты для кроликов Вот, хозяйка пещеры чудес, ну, потому что чудеса здесь продаются и старость к ней еще не пришла. А вот мудрость не дожидалась старости и пришла раньше. Лайся, выходи. Новогодние праздники – это самые сказочные праздники. Загадайте желание приобретения квартиры в новом году, а мы вас ждем в нашем офисе. Судя по выражениям этих лиц, то праздник Самое главное, чтобы у всех было здоровье, семье, близким, чтобы никто никогда не болел, это самое главное. А то, что трудно, трудно всегда, и это не страшно. Этого бояться не надо. Чем труднее, тем лучше, тем вы профессиональные. Я вас всех поздравляю с Новым годом, счастья, здоровья, всех благ. Большой красивый год.